нас есть комиссия мира. И мы уже сделали вот эту, как вы видите, эту английскую, где она тут у меня была, да? Вот. Это все вот имеет это, да? Прямое отношение к этому вопросу. И тут вот эти все аборигены. Все аборигены из всех этих стран, они закриминализировали вообще Каракури Нашану и банковские системы, которые финансируют ядерное оружие. А это все наши тутошние банки, СЭП, Нордеа, они все финансируют ядерное оружие. И что? Швеция ядерная страна, с чего она это? Почему Швеция? Швеция очень ядерная страна, у нее 12 реакторов. Но они же мирные, это же атомная электростанция, это же не ядерная. Это же смешно просто, там плутоний делают для чего? Но плутоний делают только на быстрых реакторах, на медленных нет, не может плутоний делаться на атомных электростанциях. Во всяком случае. Я, как профессор же, может подтвердить. Depleted uranium. Уран. Ну, уран, ну и что там же? Уран же не 235, он если 38. На медленных... We're talking depleted uranium now. And peaceful atom. Peaceful atom. What do we need to say about it? How peaceful are the reactors of NPPs? I am in a court case in London, which is maybe the most important court case perhaps in the history of the human race, because what it does is it brings into dispute. It's a case of the soldiers against the Ministry of Defence. So the British Ministry of Defence, and then there's the people who were involved in testing the nuclear weapons in the 1950s, the big nuclear explosions where they tested them. And what this will show, if we win this case, and we will win it, it will show that all of the radioactivity in the world is thousands of times more dangerous than is currently believed to be the case. Now, if that happens, if we win this case, it will destroy all of the nuclear power stations, so there will be no more nuclear power because of the releases from these stations are killing people. And secondly, it will make it impossible to fight a nuclear war. So if there's a nuclear war, everybody on Earth will be finished. All of the life forms, everything will be all gone. Okay? And thirdly, the use of uranium weapons, which has happened in Iraq and in Kosovo, which I study, will be shown to have caused a huge number of deaths and cancers. And so really what I'm saying is that the work that I have done for the last 20 years is work that shows that releases of radioactivity, strontium-90, cesium-137, Chernobyl, Fukushima, a normal operation of nuclear power stations, and the use of uranium weapons, and the use of atomic bombs and hydrogen bombs has to stop. It has to stop. And if it stops, it will destroy the major economies of the West, because the major economies of the West depend upon the uranium economy. Huge amounts of money are spent in digging out uranium from the ground and turning it into nuclear power and turning it into weapons like plutonium bombs and turning it into uranium weapons. And there are new weapons now called fusion weapons, called neutron bombs, which are being used now in the Middle East. There was one tested in the Emirates recently. So that's what I'm saying. I'm saying that if we win this case, we will bring in a new world. Потому что модель, как они мерят радиацию, феноменальна. But it may be that they will... Она не показывает, сколько заболевают от радиации. It may be that they will kill me first. Я поняла концепцию. If I don't protect you anymore, yeah. That might happen. Ну, я боюсь, все пустого. Но он меня бросил. Это самое вообще. Отнимает у меня последний дом.
Нет, отвлекайтесь, все хорошо. Да, но вопрос немножко бы звучал более глубоко, Володя, о том, что какой именно уран является способный для применения в военных действиях в Швеции, а какой нет. Да любой уран. Уран, я услышать это мнение. Нет, Ирина, он уран. Он немножко сказал. В мирных руках, он мирный уран. Пусть обрушен с период с ураном, и в четверг пусть миллиарды году. Он же весь смога приселен. Он что, излетим ДНА? Visu laiku. Visus laikus uz priekšu. Viņu nedrīkst laist ārā no pazemes. Un viņš tiek izpurināts augšā, mēs viņu elpojam. Viņš iekļūst caur plaušām iekšā mūsu asinīs, jebkuros orgānos, jebkur slimība. Tikai elpojam gaisu mūsdienās jau. Un ja sāksies kaut kas, tad ir vispār. The releases of uranium that have happened in the last 1500 years have reduced the lifespan of the human race. So people live shorter lives because of the uranium. And that especially women. So in the West, the age lifespan of women is now going down. In Russia, the lifespan of women went down long ago, well after Chernobyl. Okay, and in Belarus, the lifespan of women is here somewhere because of Chernobyl, and this is because of uranium. Because uranium binds to DNA, deoxyribonucleotide chromosome. And it destroys the chromosomes, and so okay, sorry, but we have to go to our main subject. Yeah, of course, but anyway, I just have to say, I need you on that subject. All right, okay. Но самое главное, что мы закриминализировали уже все это в этой конференции. И следующая конференция у меня будет с 1 по 7 сентября. С 1 по 7 сентября у нас будет следующая конференция. Мы будем их проводить каждые 3 месяца по неделе, пока мы не изменим эту систему. И к нам подключаются новые силы аборигенов из всех стран. Такая методика разработана. Она изумительна, к ней вообще невозможно придраться. Да? Сколько стран подключились? Ну, это первая конференция была. У нас там, ну, посмотрите сами, кто там есть. Ну, просто подключайте еще. Ну, как? Я через 3 минуты пойду, да? Да. Нет, Швеция. Мы сейчас начинаем. Я понял, я ну, значит, вы не можете остаться на шоу. Но вы что-то делать поняли, да? Я понял. Единственное, хочу сказать насчет аборигенов и всего остального. Я понял, ну, я с Дефтурами встречался. И Кузове, ну, знаете, там, Дефтуры. Я с ними встречался в Кузове, Павел Остер, да, но я много с ними общался. Там же самые, вы знаете, все. И камни, и леса, и прочее, да, то есть там. Меня интересует в этом, во всем только движение замер. То есть здесь я согласен полностью. По поводу радиации, да, я согласен, потому что тем более я служил на атомных подводных лодках, поэтому реактор маневренный, все это мне знакомо, и почему я там знаю, не могу. Мы не можем финансировать вот этих людей, которые убивают друг друга сейчас, за жилье. Это я согласен тоже, что жить негде и прочее. Поэтому здесь мой интерес только движение за мир, а по поводу атома, атом действительно остановить прогресс тяжело, он очень сложный вопрос. И только профессионалы могут им управлять. Но там делится на мир, на атом и на это. Он и есть профессионал, да? Да, да, я согласен с этим. Изумительно, все поставлено. Нет, я согласен с этим полностью. Поэтому, если насчет движения за мир, ко мне, насчет финансирования, ну, поймите правильно, то есть все живут плохо. И аборигены, и не аборигены, все. Но мы сделаем сейчас эту латвийскую нацию, да? Латвийскую нацию, я согласен делать. И совершенно другую систему поставим. У вас у всех будет без всякой работы. Ну, без всякой работы невозможно, нет. Так я не верю, чтобы без работы получить здесь деньги. На головку. Как в Австралии сделано? Аборигены живут на всем готовом. Вот им нет, ну аборигены... Да. Не только аборигены. Все... Нет, в Австралии, Австралия, аборигены, если 25%, нет, если 25% у него есть, то он считается аборигеном. Я считаю, 25%. Но мы сделаем так, что виси резиденты момента узрейс. Где-то я согласен получать не работает 700 евро. Это Латвия с нация екша. Uzreiz viņiem kontā nav nauda momentā pa visu, par žiļo, tas ir pilsoņa, ir pilsoņa alga, bet mums būs rezidenta alga, lai ātrāk visiem palīdzētu, kuri ir Latvijas nācijā.
уместите тест там, что сам в банку, я. Да я вам с 13 века свою подногодную принесу, ради бога. Не. Jūs varat būt iebraukusi arī pirms 5 gadiem. Bet jūs parakstiet kontraktu ar latviešu pamatiedzīvotājiem, ka jūs viņiem uzticami. Nu jā, jūs atbalstāt. Un ka mēs esam viena nācija tagad, ja? Un mums ir sava banka. Mums būs sava banka. Un mēs visus finansējam savi. Как вы видите, Дита, какие силы мы здесь можем привлечь? Вот ваше видение в Латвии. Ну, хорошо, у нас есть какие-то ваши видения. Свои силы мы можем привлечь. Что вот, значит нет, ваше видение, чтобы нас направить вот, в правильное русло. Вот я думаю, что русские самые надежные партнеры. Что вы имеете в виду русские? Это все очень голословно. Я человек конкретный. Цивилизированные, нет, сердечные это... русские. Спокойно. Это что? Личности, это банки, это организации, это что? Я могу привлечь только личности. Потом только эти личности якобы могут привлечь все остальное. То есть вы через личности хотите привлечь государственные структуры. Конечно. Вы не обижайтесь на меня, но я должна докопаться до истины, чтобы я понимать, что я так рада, что вы пришли. Вы методик, Спасибо. Я вижу, вы методик, да. Очень хорошо. Нет, я не методист, я экономист и финансист. Ну, это методика тоже. Очень фашистская методика. Экономику придумали не специально, чтобы все захватить. Перед этим такого не было. Не было, да. Простите, и почему мы хотим начинать основывать наше, скажем, развитие нашей идеи и деятельности именно на русских предпринимателей и все? Потому что русские, они не запуганы. Это абсолютно другой этнос. Все латыши с первого до последнего. Запуганы. КГБ, Компартия и все. Все живут под двойной, тройной броней черепахи, скажем. Ну, люди так сами сделали за себя, все поколения. То одна власть, то другая власть. То да, 30, естественно. 50. Для того, чтобы выживать, и они должны были притворяться, и все. Но эта запуганность остается... Ладно, но мы должны сейчас перестать этот договор, мы нет, должны сделать этот шоу. Нет, я хочу русский народ, я хочу. Нет, ну насчет... Насчет запуганности, после 40-го года, да, напугали настолько, что по сей день... На выборах мы видим результаты этой запуганности. Да? Что бы ни говорили, что бы ни случилось, анализ ситуации, но все равно человек подходит к урне, и он боится, не дай бог, вернуться. А что касается русскоязычных, тоже запуганы. Так запугали в 90-х годах, в начале независимости, что некоторые боятся по сей день. Куда-то пойти, на митинг, где-то что-то подписаться, бояться. Такая же ситуация. Потому что, а вдруг повлияет на работу, там, уволят с работы, там еще. Боязнь существует у русскоязычных. Поэтому у нас есть беда. Мы не можем консолидировать... Общество разных... И общество. Мы не можем консолидировать тех же русскоязычных, потому что большая часть боится... Боится. Возьмите попейте. Понимаете? Вот как избавиться от этой боязни? Вот ответ, на которого нет пока... И тут чай есть. Я только залила чай, потому что... Вот соли посолим, да. И в частности, я... Но мы должны начинать, потому что он будет убегать, ему надо доклад в Англию в 5 отсылать. There is tea, yeah. Can you have this one? Yeah. Not on the documents, please. Okay, we have to start the show, yeah? You have only 15 minutes or something, yeah? Yeah. Tātad, mēs tagad taisām video, ko mēs rādām visai pasaulē. Kur mēs aicinām austrumus un rietumus finansēt pamatiedzīvotāju telpu aizsardzības programmu. Jā, ko veic Latviešu biedrības Latviešu godaties. Un mēs runāsim sistēmiski, mēs nerunāsim par atsevišķiem gadījumiem. Mēs runāsim tikai par metodi, un kā mēs aicinām gan rietumus, gan austrumus. Viņu finansēt, jo centrāla banka mums noteikti tik ātri neiedos.
Un arī Komercbanka mums noteikti tik ātri neatļaus uztaisīt. Tāpēc mēs aicinām privātos spēkus ielikt iekšā finansējumu Latviešu biedrības tikuma komisijas konta, lai finansēt pamatiedzīvotāju dzīvesvietu izmaksas, lai viņi nebrauktu projām. Šis notiks krieviski, mēs tad runāsim krieviski. Protams. Un dažbrīd es parunāšu angliski, jo arī angļus mēs sauksim palīgā, angliski runājošos. Un tad redzēsim, kuri būs atsaucīgi, kuri sapratīs Latvijas albergērus. Tā, un tā, tu man esi ļoti augstu. Вы нам предлагаете вступить в организацию эту или как? Вступление очень трудно. Мы только очень проверенных людей принимаем. Там надо очень... Что значит проверенных? Ну, я сейчас не отвечу на вопросы, у меня 10 минут. So, Chris, we will start now the new... Oh! Gauss, Ginski. Ginz? Ты тоже из года здесь? Я с России вернулся 2 года, 30 лет в России прожил, да, Москва, Питер, Сибирь, да. А так как, что он парстави словит, нет, нет, он винчи парстав, золотой шпедрикс. Но я живу в русской дизайнерше уже неделю, так что она хочет культуру русскую, ну, вместе как сотрудничать. You don't film anybody else but us. But who's us? You two. Right. Yeah. Anyway, start a new session, yeah?